Привет всем любителям походов, свежего воздуха и отдыха на природе. Так уж получилось, что я стараюсь каждый месяц выбраться на природу и посмотреть, что в лесу интересного. И сегодня я выбрался в лес проверить снаряжение, подготовить его, так сказать, к летнему сезону, посмотреть, как можно использовать самодельную печку-щепочницу. Об этом и расскажу в этом видео. Транспортировал я ее в пупырчатом пакете, в каких приходят заказы с AliExpress. Вот такая получилась щепочница у меня. Посмотрим, как она в деле. Острые края я загнул вовнутрь банки, чтобы не повредить содержимое рюкзака. Бушкрафт или разжигай красиво. Приготовил разные длины веточки и, конечно же, бересту. Бересту я беру только с мертвых деревьев. Брать бересту с живых деревьев, я думаю, нет смысла. Вообще, это больше похоже на вандализм, когда видишь березы ободранные, и это делает некрасивым вид дерева. Береста, конечно, горит шикарно. Ой-ой. Надо сказать, что первое знакомство с щепочницей не обошлось, конечно же, и без ошибок. Я забыл отогнуть лапки, которые на дне щепочницы. И уже щепочница горела, когда я вспомнил об этом. Но я заметил, что, в общем-то, горела она достаточно хорошо. И, возможно, не нужно эти лапки отгибать. Подача воздуха достаточная, на мой взгляд. Но мне хотелось проверить именно ту модель, которую я сделал. А сделал я ее, скопировав с одного иностранного блогера, так как мне понравилась простота и быстрота этой модели щепочницы. Поэтому я ее и решил сделать. И в целом остался доволен этой конструкцией. Конечно, она создает больше такую декорацию, на мой взгляд, но это приятно в лесу. Можно немножко подсушиться, можно посмотреть на огонь, это приятно. Можно поподкладывать веточки. И я сделал такую подложку, как вы заметили, из фольги. 5 слоев фольги, этого достаточно. Иначе бы банка ушла, да, и провалилась в снег. Ну вот я пытаюсь, вспомнив, что нужно перевернуть и отогнуть лепестки, взял перчатками прорезиненными, но не тут-то было. Вот, поэтому я переворачиваю банку и отгибаю лепестки. Но в целом еще хочу повторить, что мне показалось, что особо эти лепестки и не нужны. Вообще можно еще проще сделать без них. И верх я тоже упростил, наверху я тоже не делал выход воздуха из лепестков. Это настоящий релакс, ребята.
Сидишь и потихонечку подбрасываешь палочки. Горение, оно очень быстрое у этой щепочницы. Постоянно нужно подкладывать дровишки. Поэтому вверх, я думаю, можно и не прорезать. Ну вот так горит щепочница. В принципе, пламя достаточно хорошее. Там приходится сушиться, извините. Еще я на фольгу подложил 2 палочки, потому что я не знал, как поведет себя фольга с 5 слоями. Но на самом деле очень замечательно она повела себя, и банка не прожгла фольгу, даже будучи без палочек. Решил еще сделать такой вот импровизированный костерчик над щепочницей. Было решено сложить новый костер на фольге, потому что все-таки щепочница, ну, не видно, как горит. Красота, тепла дров. А тут все-таки более интереснее будет костер. В принципе, такой уютный костерок. Мой чай сегодня чага и еловые веточки. Воду я решил вскипятить все-таки на горелке. Не хочется чистить кружку после копоти огня. Что могу сказать? Горелка, конечно, горела вначале хорошо, а потом холод сбил пламя до очень маленького. Но в целом ее можно использовать. Я ее грел, держа руками. Газовый баллон. Небольшой такой вот декоративный костерок создавал такую лесную походную атмосферу. А подложка из фольги не давала костру провалиться под снег. Не нужно делать настил из деревьев, это экономит время и силы. Такое вот мое изобретение зарекомендовало себя хорошо. Прогорело где-то 2 слоя фольги, и ее можно использовать повторно. Все, конечно, снаряжение не показать в одном видео. В зимний лес хорошо брать с собой стульчик, потому что поверхности неровные, а деревья покрыты снегом и наледью, и на них некомфортно сидеть. Берегите себя, будьте осторожны в лесу и ходите в походы. Всем хорошего, доброго отдыха. С вами был Макси Лесник.